12 лет Сергей Шойгу был министром обороны, дольше всех в современной истории России. Но 12 мая вместо него Путин предложил назначить бывшего первого зампреда правительства и своего экс-помощника Андрея Белоусова. Карьера Шойгу, старожила российской политики, в военном ведомстве завершилась неожиданно и, вероятно, из-за одного уголовного дела против распорядителя черной кассы Минобороны Тимура Иванова. Подписывайтесь на канал, а мы расскажем об украденном триллионе, из-за которого Шойгу лишился своего поста. Сергей Шойгу – главный строитель России. Он начал заниматься стройками еще в молодости, и как бы ни складывалась его карьера дальше, строительство было важной частью его работы. И в МЧС, и на посту губернатора Московской области, и тем более в Минобороны. Стройки – основа всего военного ведомства, гигантская расходная часть бюджета министерства и баснословные поступления от откатов. Сначала за стройку при Сергее Шойгу отвечал его старый друг Руслан Цаликов. Но в 2016 году в Минобороны пришел заместителем Тимур Иванов. Ему досталось непростое наследство в виде спецстроя, органа исполнительной власти, занимавшегося стройками для военных. Спецстрой к тому моменту погряз в скандалах и уголовных делах, и его нужно было срочно реформировать. К концу года его ликвидировали, а в 2019 году создали военно-строительную компанию, единого заказчика всех работ. Тогда в федеральном бюджете на военное строительство до 2027 года был заложен 1 триллион рублей. Но это бюджет мирного времени, и это его открытая часть. А военные расходы часто попадают в закрытую, которая все последние годы только росла и сейчас составляет более 20%, или 7,3 триллиона рублей. Конечно, это не все на военное строительство, но еще и на вооружение, на солдат и на все, что нужно, чтобы и дальше воевать в Украине. Ну и строителям тоже перепало немало. Итак, у Тимура Иванова в распоряжении уж точно больше 1 триллиона рублей. И планы на эти деньги самые разнообразные. Но сначала их нужно украсть. Разобраться в коррупционной схеме поможет Сергей Храбрых. Он много лет занимался строительством и работал с Минобороны. Храбрых уехал из России, когда на него завели уголовное дело, и получил политическое убежище во Франции. Первый этап кражи триллиона – формирование госконтракта. Иными словами, сначала надо выбрать, что строить. Большинство командиров с тем, чтобы получить хорошие объекты в эксплуатацию, пишут большие технико-технические задания. Это позволяло Тимуру Иванову формировать так называемую предельную максимальную стоимость очень высокой. Условно говоря, если он понимает, что командир, руководитель подразделения захочет как можно больше, это позволит выбить больше денег. Условно говоря, 500 миллионов рублей. А Тимур уже понимает, что 500 миллионов рублей он заявит. То есть после формирования тактико-технического задания формируются лимитно-заборные карты и подаются заявки на выделение ЛБО. Это лимит бюджетных обязательств. 500 миллиарда рублей далеко не предел. Стоимость секретных объектов значительно выше. Например, в 2014 году были заключены госконтракты на возведение радиолокационных станций и пунктов наведения авиации на мысе Шмидта и на острове Врангеля. Это край цивилизации. Добраться туда можно только по Северному морскому пути, и большую часть года для этого потребуется атомный ледокол. Но причала нет, поэтому, чтобы высадиться с корабля, нужен вертолет. На работы сначала выделили 2 миллиарда рублей. Затем еще больше 3 миллиардов. Документацию утвердили, объект для строительства выбрали. Теперь подрядчики. Существует два типа подрядчиков. Значит, первые подрядчики случайные. То есть это, как правило, новые компании, которые, в принципе, готовы браться за любые объемы. То есть они готовы сделать все для того, чтобы получить объект, ну а дальше разберемся. Они выходят туда через знакомых, но вам никто никогда не сообщит информацию о состоянии казначейских средств по этому контракту. То есть в рамках этого шифра деньги могут быть выделены другому подрядчику, который их успешно обналичил, украл. Второй тип подрядчиков – это компании, которые давно работают с Минобороны и связаны с руководством ведомства. Для Шойгу такая фирма – Банстройпуть. Организация идет рука об руку с министром со времен МЧС. Строила, например, Национальный центр управления обороной России на Фрунзенской набережной в Москве, а ее нынешний владелец Антон Абдурахманов – крестный сын Шойгу. Для Тимура Иванова такая фирма – Олимп-Сити-Строй. Застройщик в захваченном Мариуполе. Совладелец Олимп-Сити-Строя Александр Фомин давно знаком с замминистра. Фомин мой однокашник. Мы вместе окончили военное училище. Не каждому в жизни попадается друг, заместитель министра обороны. Это вот так все шутили про Фомина.
В отличие от таких компаний, судьба случайных подрядчиков незавидна. Их могут просто использовать, кинуть на деньги и даже посадить в тюрьму, чтобы не мешали. Им даже кидали какие-то авансы там, в размере 20%, может быть 30%, то есть создавали полную эйфорию. А затем не подписывая документ, то есть с одной стороны войска командир подгоняет, чтобы они быстрее выполняли работы, а денег им не платят. Они пытаются прийти к Иванову, он говорит, ну подпишите акт выполненных работ, мы будем решать вопрос финансирования. И тут же звонит заказчик территориального управления капитального строительства, команду дают ни в коем случае ничего не подписывать. С правильными подрядчиками так не поступают. Во-первых, они всегда и безусловно получают большие авансы. В случае с Фоминым это вот, на моем примере, Цаликов прилетел на один из объектов, и все ждут, когда прилетит Фомин. Прилетел Фомин, Цаликов ему спрашивает, говорит, ты почему не строишь? Он говорит, аванса нет. А сколько? Он говорит, 95%, как обычно. Дальше используется традиционная схема. Нужно завысить стоимость материалов. Фомин всегда формировал конъюнктурный анализ то есть он проводил маленький тендер между своими торговыми домами, условно говоря. Стоимость кирпича 15 рублей, а необходимо доказать, что он будет стоить с доставкой 26. Вот он в 3 своих торговых дома дает, выбирает средний. То есть одна компания дает 22, вторая там 34, например. Выбирает средний, говорит, вот мы провели конкурс, готовит справку, так называемый конъюнктурный анализ, где приводят стоимостные показатели от 3 контрагентов, независимых, сторонних. И это обычные стройки. А есть еще оккупированные территории, где Олимп-Сити-Строй – главный подрядчик. Компания строит там не военные объекты, а гражданские, жилые пятиэтажки и медицинские центры. В этих регионах действуют повышающие коэффициенты, позволяющие в 3-4 раза увеличить стоимость работ. Например, в постановлении властей оккупированной Херсонской области говорится, что строится не обычный жилой дом, а памятник культуры. Стоимость материалов определяется на основе предложения всего 2 поставщиков. На непредвиденные расходы заложены 20% сметы. И вот дом за 1 миллиард рублей стоит уже больше 3 миллиардов. Разумеется, Тимур Иванов брал эти деньги не только для себя. Замминистра всегда позиционировал себя в первую очередь как решальщика, способного справиться с любой, самой трудной задачей. И несмотря на его любовь к вызывающе роскошному образу жизни, Иванов получал лишь малую долю от украденного на стройках. Основная часть денег предназначалась для черной кассы Минобороны, из которой оплачивались разнообразные домашние или комсомольские задания, как их называют источники досье в Минобороны. Из этих средств покрывались совершенно тривиальные расходы. Организация банкетов и праздников, подарки для госчиновников, в том числе дома и машины. Деньги шли на политику, например, на избирательную кампанию губернатора Александра Уса в Красноярске и на возведение Кронштадтского собора к выборам в Санкт-Петербурге. Но были и более деликатные задания. Так Тимур Иванов поучаствовал в покупке знаменитой башни хакеров в Химках. Это здание на берегу канала имени Москвы построил девелопер и депутат Госдумы Дмитрий Саблин. В феврале 2016 года его выкупил Оборонстрой, затем формально передал юрлицу Минобороны, а фактически ГРУ. Во время президентской кампании в США 2 офицера, находясь в этом здании, публиковали материалы против Хиллари Клинтон, полученные в ходе атак на серверы Демпартии. Адрес башни фигурирует в американском обвинительном заключении против сотрудников ГРУ. Указание купить башню у Саблина дал лично Владимир Путин. Оборонстрой заплатил за нее двойную цену. Таким образом, решилось 2 задачи – купить здание, которое действительно было нужно ГРУ, а также дать лишних денег Саблину, чтобы компенсировать его затраты на добровольцев ДНР и ЛНР, которых он тогда курировал. Другое задание – блокировка негативных публикаций в СМИ о Шойгу и его приближенных. Занимался этим в том числе Владислав Клюшин, создатель аналитической системы «Катюша», которая отслеживает публикации в СМИ и соцсетях. Эту систему закупают в администрации президента, в министерствах и в госорганах. Приобрели «Катюшу» и в Минобороны, оплатив из черной кассы Иванова. И таким образом дали Клюшину денег на теневые проекты. Клюшин создал в военном ведомстве свою фабрику троллей и занимался пропагандой. Клюшин стал аналогом Евгения Пригожина, объясняет наш источник в Минобороны, и тесно работал с заместителем начальника ГРУ Сергеем Гизуновым. Но денег ему не хватало, и он вместе с хакерами ГРУ начал взламывать публичные американские компании. Он получал доступ к их отчетности до публикации и за счет этого мог заниматься инсайдерской торговлей. Клюшина задержали в Швейцарии и выдали США. Суд признал его виновным. Сейчас Клюшин ждет обмена. Вот почему дело Иванова уникальное. Его арест – это как арест бухгалтера Аль Капоне.
Через его руки проходили гигантские финансовые потоки, которые Шойгу и его приближенные использовали в самых разных целях. И в этом нет ничего страшного с точки зрения Владимира Путина и его друзей, которые больше напоминают не руководство страны, а мафиозный клан. Но с точки зрения закона эти деньги украдены. И Иванов в застенках изолятора Лефортово ключ к тому, чтобы потопить весь клан Шойгу, когда и если это потребуется Путину и офицерам Департамента военной контрразведки ФСБ. Пока, впрочем, Шойгу не побежден. Он стал секретарем Совета Безопасности и продолжит курировать ВПК. Он давно мечтал покинуть пост министра обороны. Ожидалось, что он останется в этом кресле до окончания войны или хотя бы до перемирия. Но теперь в новом правительстве его меняет экономист Андрей Белоусов, а Шойгу отправляется на долгожданную пенсию, хлебную и куда более спокойную. Причина, как говорит собеседник досье в военном ведомстве, в том, что коррупция во времена войны превысила все допустимые пределы. Чиновники, офицеры и подрядчики решили, что они работают на победу, и поэтому могут позволить украсть себе чуть больше обычного, и еще больше, и еще, пока размер взяток и откатов не стал запредельным. Поэтому арест Иванова и отставка Шойгу должны показать всем, какими бы ни были заслуги перед Родиной, сколько бы наград не получил чиновник или военный, как бы он ни отличился на войне. Все это не индульгенция, особенно если речь идет о фантастических хищениях на военных заказах.